Вот так вот выглядит современный дисплей. И у меня отпало, видимо, 2 контакта. Дефект по пайке, которые я попытаюсь сейчас устранить. Из-за дефектов не отображается 3 элемента дисплея. Вот таким вот не очень красивым образом. Первые 2 лапки я пропаял. Ну и вот что получилось. Появился вот этот замочек. Вот замочек замкнулся и появился значок сирены.